Я сплю под иконами в бабкином доме, закаты встречаю парным молоком и долго валяюсь на теплой соломе, почти что в обнимку с веселым телком. А старая бабка проснется с рассветом, корову подоит и вымоет пол, и словно в подарок от щедрого лета две чашки клубники поставит на стол. Родных да любимых мы судим не строго, мол, ростом удался, умом не дурак. Одно только плохо, не верует в Бога. Да что с ним поделаешь? Ладно и так. Вдохнет тяжело, не видать ему рая. Поправит привычно часы на стене и молится Богу, и верит родная, что вымолить сможет прощение мне.